Попали. Бочки, соляра, бензин. Я вам сорвал рабочий день. Нельзя так поступать с людьми. Это невозможно просто. -то... Для них это конфликт без конца. Положили все бордюры лицевой стороной вовнутрь клумбы. Бойцы Красной Армии. Вот это мне ближе всего до сердца моего. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму Ютуб каналі Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої антикринжатини і перепису того, яким боляче як вони страждають від свіжих прильотів. Ви не забувайте лишити нам подобайку і обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. Бо сьогодні ми вам покажемо таке. На Росії знову неспокійно. А хто з нами давно, той знає, що я ще понад рік тому пророкувала. Що до росіян почне долітати? Долітати в абсолютно різні регіони, і це будуть НПЗ воєнно-промисловий комплекс, і не тільки як тільки ми зможемо наростити свої сили, створити безпілотники і не тільки так в них і буде палати, і це ми ще не дочекалися американської згоди використовувати, зокрема і їхнє озброєння. Тож ми зібрали усі найпрекрасніші, найчудовіші, найпалаючі кадри сьогоднішнього дня, і що відбувалося Zaparei І попри те, що самі пропагандисти, як правило, кажуть, ну навіщо знати правду недорогим росіянам? Від правди вони зійдуть з розуму. А все одно, Вибухи äh, пробачте бавовну або наслідки неправильного застосування і використання вогню просочуються в соціальній мережі. До речі, самі не дорогі росіяни, як правило, фільмують, кадрують і роблять нам відео. Звіти всього того, що в них відбувається. Ну а далі, звісно, починається обговорення і наша улюблена частина. Як вони це коментують? Ми найяскравіші кадри, звісно, зібрали.

У нас нефтик подорвали. У нас Это ф... не бурок, ф... да? финал Лиги Чемпионов. Бурок, да, да ну, Тыркан, тут бочки, соляра, бензин, в... тут бани да ну. Ты Нет, пломбу, пломбу, вот все. пломбу. Vou, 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 vou. Eu tô de Пропаганди сьогодні, звісно, теж вийшла на свої робочі місця. З одного боку, нічого особливого, ми вже все це чули з іншого боку. Безкінечно вони переконують свого глядача в своїй правоті і в тому, що тільки вони знають істину. А ще тільки вони вміють аналізувати як світову геополітику, так і ситуацію на фронтах. Понад два роки вони розповідають про те, як увесь світ з ними бореться. А вони два роки перемагають. Тільки результат, як то казав класик, все ж таки на табло. Сьогодні була опублікована стаття представля сету Диженія Другая України Віктора Мічука в Катрин заявив, що легітимізація Селенського пройде благодаря некому фіктивному судебному процесу. Послушайте. Суть плана заключается в том, чтобы юридически отмазать Стефанчука, тот автоматом отмазывает Зеленского от захвата власти на Украине. Для этого нужно, чтобы работающий в интересах Зеленского истец подал в Верховный суд фиктивный иск о признании незаконным бездействия Верховной Рады, не объявившей очередные выборы президента после истечения полномочий Зеленского. По задумке организаторов этой аферы Верховный суд должен будет отказать в удовлетворении иска, признав тем самым законность продолжения исполнения Зеленским президентских обязанностей. После этого украинскому народу и мировой общественности будет представлено судебное решение, легитимирующее пребывание в должности Зеленского. В качестве истца организаторами аферы был выбран Серик Олег Игоревич, один из основателей общественной организации «Спротив», председателем наблюдательного совета, который является полковник британской армии в отставке Глен Грант. связи с заморозками, заморозками этими. мы без яблок-то не останемся. Мы вообще сколько по яблокам закрываем потребности рынка? Да, по яблокам мы а в прошлом году... В собственном производстве. Да, Владимир Владимирович, в прошлом году мы собрали миллион семьсот где-то яблок. Каждый год мы увеличимся, на этот год мы ставили план себе миллион восемьсот, даже больше миллиона восемьсот, но, к сожалению, заморозки затронули. Это основной вид продукции, который заморозки затронули, поэтому сейчас прогноз снижаем до полутора миллионов тонн. А, прорабатывать начали уже со странами нашими партнерами, с дружескими странами по поставке дополнительного объема яблок. Заранее начали это делать, чтобы никак не повлияла эта ситуация с заморозками на цен на Ценовую ситуацию, значит, соответственно, у нас есть текущие страны. Это Азербайджан, Беларусь. Белоруссия, с которыми Сербии, с которых мы поставляем объемы, можем немного увеличиться из них, но ну и соответственно в запасе у нас есть безусловно Иран и Турция, которые производят большой объем яблок, и здесь мы начали обсуждать с коллегами дополнительные поставки в, на территорию России. Администрация Байдена не рассчитывает на победу Украины, они не рассчитывают на это уже после провала украинского контрнаступления. И никаких иллюзий на этот счет они не питают. Но они не хотят, чтобы Россия продвигалась вперед дальше. И даже если Россия не продвигается, она продвигается, то они хотят замедлить это продвижение. То есть для них это конфликт без конца. Вот что выгодно американцам. И американский капитал, он же не заботится судьбами украинцев. Их не заботят судьбы людей, вот тех, которых сейчас... Отправляют на фронт, а они не хотят идти. Американский капитал мыслит в других категориях. Угу. Для них там пустыня уже. Чернозем есть, а людей нет. К сожалению, я не знаю. Хотите я вас Мархамат, это пожалуйста. Рахмат Мархамат. Узбекского. Сергей Лавров про узбекский язык явно поскромничал. Ведь, как он сам говорил, путевку в большую дипломатию ему дал Рафик Нишанов, бывший первый секретарь Компартии Узбекистана. Когда Нишанов был послом в Шри-Ланке, Лавров трудился под его началом в своей первой длительной загранкомандировке. И кое-что из узбекского, конечно, знает. Я вам сорвал рабочий день. У них уже выходной, они уже. Они Куда нам примоститься? Давайте, а вы не уходите, не Мы видны, нет? А мы? Где красота? Спасибо. Значит, значит, мы вам сбросим все эти снимки губернатору, чтобы за его счет. А он распечатает. Игорь найдешь же небольшую копейку, чтобы были фотографии. Да, за, за, заметьте, что они сами вышли. Да, Спасибо. Ну, да, наши да, люди, да, ну, да, что ж. Да. Белорусы а все, был? Был? Да, да, все. Да, да, да. все. Кто, кто, все. Кто, кто, кто был а, были, мало. А. А. В Минске, кто, в Гомеле а. была. У меня папа Приезжайте. Хотя, должен вам сказать, что что ну, вряд ли вам будет дополнительный интерес только в плане Беларуси, потому что природа и ваша, и у нас один в один. Вот Ирван вчера попросил вот эту природу, я созвонился. Путиным созвонился, заказал. Крымлек. Владимир Владимирович, нам вот вчера. вчера... Нет, потому что это моя погода. Это он любит теплую погоду. Южный человек, а мне надо. Там у нас вечный спор с президентом России, он любит э, такую нормальную погоду, теплую, а я вообще не могу. Надо еще на рыбалку. Приезжайте, пойти. На рыбалку. Приезжайте. Ну на рыбалку, да. Ладно, девчонки. Всего хорошего. Знаєте, де справжнє життя росіян? Ні, ні, звісно, не в їхньому телеку. Не те, що розповідають в теплих, ошатних і дуже дорогих пропагандистських студіях. Правда, вона завжди у соціальних мережах, тому що там життя росіян без купюр, там те, що не вигадується і не намагається вони це якось все прикрасити і подати по особливому. Ні, всю жесть все дніще свого життя. Вони саме там спочатку самі фільмують. а потім викладають. Тож, власне, і ми, як и завжди, зробили неймовірну підбірку соціальних мереж росіян. Здравствуйте, в России могут начать продавать мясо лам. В Саратове китайский автомобиль пытался сжечь своего хозяина. В Тюмени полиция накрыла собрание квадроберов. В Костроме все перепутали и поставили остановку там, где по плану ее нет. По Подмосковью колесит передвижной бассейн. Автоваз показал новую модель. В Новом Уренгое запустили летние фонтаны. Московская пенсионерка обманула мошенников и передала им пакет туалетной бумагой вместо денег. В Екатеринбурге нелегал напал на журналистов, пока не снимали репортаж о нелегалах. В Твиттере официально разрешили публиковать порнографию. По острым козырькам выйдет полнометражный фильм от Netflix. Я Апонис, потративший 14 тысяч долларов на то, чтобы стать собакой, передумал и захотел стать медведем. Всего вам доброго. Обращаемся к администрации нашего города. Мы живем так, карман, кажется, 120, в улице Все 120, 5 и 6. Осталось две пары семей. Сколько можно над нами издеваться? Мы судимся уже. Третий год. За что вопрос? За то, что они могут нам дать нормальное жилье, не могут нас расстелить, нас осталось действительно две семьи. Разве так можно? Сколько еще над нами будут издеваться? Просто дайте нам надо спокойно, нормальное жилье, чтобы мы спокойно переехали. Нельзя так поступать с людьми. Это невозможно просто, это беспредел творится. Дом такой позорный, уже все валится, все уже. а может 90 лет. Трошится. И нам до сих пор не дают жилье. Все нас стараются обидеть, все старается наказать. За что наказание мы несем в судах? Почему мы судимся? Потому что вы нас заставили судиться, вы нас послали. Не можете расселить и добиться правильного расселения сделать. Если пердеж проходит через трусы и джинсы, вопрос, как тканевая маска может защищать от вируса? Скотину купай, я тебя больше не знаю. Хорошо. Сонная буханочка. Воздуха наберите. У вас буханка. Обрезали и сделали пикапом для быстрой эвакуации. Стиральные машинки, чтобы было быстрее и удобнее вывозить из-под обстрела. Чтобы бойцы любой вознеслися в ситуации от обстреля или заметили птичку. Не, неправильно. Чтобы птичку заметить, надо было заказывать. Вот в такой комплектации. То, что ты показал, сугубо для перевозки стиральных машинок. В ездит чудо машина Смотрите. Смотрите, что они делают. Это пыль Да вот с дорог собирают и воздух выпускают. Так, вот специалисты из Средней Азии, которые понаехали сюда. Положили все бордюры лицевой стороной вовнутрь клумбы. Идиоты! Вот, это вот надо было перевернуть на ту сторону. А это гладкая сторона, лицевая. Да знаете, его внутрь дорожки. И так положили все бордюры на модели. Все, вот там тоже дорожка, то же самое. Поразворачивали в другую сторону. И здесь все бордюры завернули лицевой стороной на клумбу. Бойцы Красная Армия. Вот это мне ближе всего до сердца моего. Сражение за Смоленск, Битва за Москву, Оборона Украины, Молдавии, Беларуси, оборона Крейской крепости. Вот они, настоящие герои, рабочие и крестьяне. Красная армия. Вот здесь тоже наши. Понятно, что история, она многолетняя. Здесь представлены герои из разных лет. Ну, для меня в этом лишь всего. Битва за дне про освобождение Украины и Крыма, освобождение Белоруссии и Прибалтики. Флаги, советский серп и молоток. Все до кінця, то сьогодні від нас отримує зіроньку, у тому числі який у нас сталевих нервів. Ви, друзі, якими щоденно прокачуєте свої скіли, і ми вас із цим вітаємо, тому що. Все те терпіння, якому ми навчилися. весь цей аналіз і критичне мислення обов'язково допоможуть нам легше пройти увесь непростий шлях до нашої перемоги. Не забувайте коментувати, почути і побачення. Обов'язково лишайте нам вподобайку, тому що тільки так ми можемо розповсюджувати всю зібрану інформацію. Ну і звісно, підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.